Так, всем привет! Забрал наконец-то своего дракона после длительного ремонта. 1500, полтора месяца стоял. Выехал с ремонта, все было в порядке. Проездил, грубо говоря, полдня. И произошла такая ситуация. На ходу, конечно, было сразу такое ощущение, что трет подкрылка или арку этого, как он называется, колесную. Но в ходе накрылась шаровая. Простояла машина, повторюсь, полтора месяца. Шаровую под замену.